Так, ну что, девчонки и мальчишки писали по поводу присадки в гидрач. Значит, залей себе в машину. Да, вот, пожалуйста, своя машина. Вот. Сейчас будем заливать. Так, продолжаем, значит, смотрите. Удобная упаковка. Как я говорил, не вымажешься, ничего. Шприц, колпачок. Что мы делаем, значит? Откручиваем колпачок. Просто вставляем это сюда. И заливаем. Все. Процесс пошел. Вот. Ну, катаемся, наслаждаемся. Смотрим за реакцией автомобиля. Так, ну радость я не заставила долго ждать. Смотрите, значит, ребят. Вечная проблема. Выкручиваем в упор. Вот, подтягиваю самый упор. Ни писка, ни визга, ничего. Хотя раньше визжала, как сумасшедшая. И руль крутится очень легко. Ровно 10 минут вот. На месте мы постояли, покрутили руля. И все. Ни визгов, ни писков, ничего. И руль. О. Тихонечко.